В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Украина готова к продолжению консультаций при участии контактной группы по урегулированию ситуации на востоке страны. Об этом на встрече с дипломатическим корпусом сообщил заместитель главы администрации президента Украины Валерий Чалый. По его словам, Петр Порошенко остается сторонником мирного урегулирования ситуации. Однако вернуться к режиму неприменения силы Украина может только в случае выполнения главных условий, а именно двустороннее прекращение огня, установление контроля на украинском российской границы при мониторинге ОБСЕ, освобождение всех заложников и проведение содержательных консультаций без любых дополнительных требований. В Украину прибудет дополнительная группа наблюдателей ОБСЕ. Их направят в 10 городов. Об этом сообщил спикер миссии ОБСЕ в Украине Майкл Бетюркев. Точное количество наблюдателей пока неизвестно. И кто войдет в ее состав тоже. По его словам, наблюдатели прибудут, пройдут тренинг и после этого будет известно, куда их отправят. Накануне парламентская ассамблея ОБСЕ приняла резолюцию, в которой призвала Россию, признала Россию военным агрессором и оккупантом. Боевики обстреляли жилые кварталы станицы Луганская. В результате атаки есть жертвы среди мирного населения. Об этом сообщили в пресс-центре АТО. Боевики обвинили в нанесении удара авиацию вооруженных сил Украины. Но в антитеррористической операции заявили, что в районе населенного пункта станица Луганская украинская авиация не работала вообще. Рано утром огонь вела только артиллерия, при этом стреляли в противоположном направлении. За время проведения антитеррористической операции на востоке страны погибло 200 украинских силовиков, 619 получили ранения. Об этом сообщают в Совете национальной безопасности и обороны Украины. При этом пять бойцов сил АТО погибли за последние двое суток. Активность боевиков удалось существенно подавить, подчеркивает в СНБО. Многие террористы пытаются сбежать в Россию. Тем временем северная соседка закрыла три международных автомобильных пункта пропуска через границу с Украиной гукова Донецк и Новошахтинск в Ростовской области. По данным Госпогранслужбы Украины, на этом участке российские военные оборудуют позиции для техники и личного состава. Ранее через них на территории Украины беспрепятственно проходили вооруженные боевики. По словам спикера СНБО Андрея Лысенко, теперь перед российскими военными поставлена задача не дать вооруженным боевикам вернуться на территорию России. Сейчас на этих пунктах российская сторона оборудовала специальные блокпосты, усилив их тяжелой бронированной техникой. Есть данные, что через них запрещено выпускать вооруженных боевиков, которые пытаются сбежать с территории Украины. В рядах террористов раскол. Часть предпочитает сдаться, другие продолжают сопротивляться. Переговоры с боевиками, которые готовы выйти из зоны АТО, продолжаются. Однако выпустить их просто так невозможно. Речь идет об очень большом количестве людей, говорит спикер АТО Алексей Дмитрошковский. Все сдавшиеся и желающие сдаться подлежат тщательной проверке. Отдельные же группы боевиков продолжают террористическую деятельность. Они угрожают массовыми взрывами, намереваясь использовать украденную из шахт взрывчатку. Террористы минируют дороги, мосты и стратегические объекты. Служба безопасности Украины задержала и доставила в Киев самопровозглашенного мэра Горловки Владимира Колоснюка. Он отвечал за активный поиск оружия для банды Безлера-Беса, организовывал и принимал участие в вооруженных нападениях на блокпосты сил АТО, похищении и пытках людей, сообщают силовики. Сотрудники СБУ задержали его в одном из кафе «Бердянска». Колоснюк собирался купить крупнокалиберные пулеметы, гранатометы, автоматы и взрывчатку на сумму 2 миллиона гривен. Во время задержания террорист оказал сопротивление. Кабинет министров на своем заседании одобрил президентский законопроект об изменениях Конституции Украины. Прежде всего, в нем предусмотрели децентрализация власти. Премьер-министр Арсений Яценюк надеется, что его уже завтра рассмотрят депутаты. Также на их утверждение передадут правительственный законопроект о введении чрезвычайного положения на рынке энергетики Украины и совместное управление ГТС с Евросоюзом и США. А также законопроект об антикоррупционной стратегии до 2017 года и 10 приоритетных шагах по борьбе с коррупцией на ближайшие 6 месяцев. Арсений Яценюк выразил Надежду, что все законопроекты, одобренные правительством Верховная Рада, примет единогласно. Вклады под защитой. Верховная Рада приняла в первом чтении законопроект об усилении ответственности банков за нарушение договора о депозите. Разногласие вызвал пункт о штрафе за несвоевременный возврат денег. Предполагалось, чтобы банк за каждый день задержки платил пеню в размере 1% от суммы вклада. Но эту норму в Минфине посчитали необоснованной, поскольку 365% годовых – это много. Поэтому ко второму чтению депутаты договорились, что тщательно изучат этот вопрос и предложат обоснованный процент взыскания. Банк должен платить 365% речных пени. Банк должен заплатить 365% годовых пеней. Это не очень объективно и справедливо. Во-вторых, размер самой пени, по тому же гражданскому кодексу, должен отражать реальные потери истца. 365% от вклада – это, на наш взгляд, не очень справедливый размер. 65% от вклада – это, на наш взгляд, не очень справедливый размер. Соглашение об ассоциации Украина и ЕС подготовят для ратификации уже в ближайшее время. В этом уверены в Министерстве иностранных дел Украины. Внешнеполитическое ведомство совместно с другими уже работает над технической подготовкой для передачи документа президенту. После этого глава государства направит соглашение на ратификацию депутатам. Напомню, Украина и Европейский Союз подписали 27 июня в Брюсселе экономическую часть соглашения об ассоциации. Тем временем парламент Молдовы одобрил соглашение об ассоциации с Евросоюзом. За ратификацию документа в ходе специального заседания проголосовали 59 депутатов против 4. 38 депутатов от партии коммунистов и партии возрождения, которые выступают категорически против ассоциации с ЕС, покинули зал заседания, отказавшись от участия в голосовании. Напомню, Молдова подписала соглашение с Евросоюзом 27 июня в один день с Украиной и Грузией. Энергоэффективность и энергонезависимость – это первоочередные задачи, с которыми нужно справиться Украине для создания более конкурентоспособной экономики. Считают участники Украинского энергетического форума Института Адама Смита, который проходил при поддержке Министерства энергетики и угольной промышленности Украины, а также Минэкологии. Наши корреспонденты продолжат тему. Подготовка к отопительному сезону в Украине происходит в критических условиях. Россия, приостановившая поставки газа, до сих пор держит нашу страну в максимальной энергетической зависимости. Мировые эксперты считают, что нынче для Украины особенно важна диверсификация поставок энергоресурсов и снижение зависимости от агрессивно непредсказуемого северного соседа. Сейчас Украина активно запасается голубым топливом. Наша страна вынуждена закупать газ в Европе у надежного, прогнозированного и дисциплинированного партнера. Большая надежда на Словакию. Поставки ресурсов должны начаться уже в сентябре. На первых порах это будет где-то порядка 4-6 миллиардов. Окончательные цифры мы получим в ближайшее время. А радостно, радостно то, что Словакия пообещала после запуска первой очереди это раньше законсервированного трубопровода, сейчас его открывают опять, пойти на большой реверс. Но это может быть где-то в конце зимы, в начале весны следующего года. Может быть, удастся этот процесс ускорить. При этом Украина не сидит сложа руки. Активизировала наращивание добычи собственных энергоресурсов. Стимулирует добычу сланцевого газа. Кроме того, эксперты констатируют, вместе с международными энергогигантами проекты по разработке шельфа Черного моря не заморожены. Проект не замороженный итальянцы и французы, наши партнеры, проявляют понимание в данной ситуации. На сегодняшний момент существует рабочая группа в Министерстве экологии, которая занимается как раз анализом и освещением проблем разграничения как продвигать эти проекты. Я вообще-то уверен, что проекты будут продолжаться. Единственное, что мы проработаем формат, какие необходимо юридически внести изменения для того, чтобы инвесторам было комфортно там работать. О своем намерении и дальше развивать бизнес в нашей стране заявляют энергогиганты, которые уже зашли на украинский рынок. И несмотря на обострение кризиса на Донбассе, считают Украину перспективным партнером. Газовая индустрия ⁇ это крупнейший создатель занятости и доходов для государства во всем мире. Прямая занятость в глобальной газовой отрасли уже оценивается в 2,5 миллиона человек. В 2050-м этот показатель может увеличиться до 6 миллионов. Очевидно, что это отрасль возможностей. В Украине природный газ был и будет жизненно важной частью экономики страны. В международной экспертной среде единодушно считают, энергетический, да и военный конфликт с Россией – хороший стимул для выхода на путь энергоэффективности и энергонезависимости. Ольга Теребинская, Виталий Литвин, Андрей Коваль, БТБ. Далее в эфире канала БТБ смотрите программу «Национальный интерес». Ну а мы тем временем подготовим свежий информационный выпуск. До встречи.